Всем привет, с вами София Снопольская. Сегодняшнее видео, и сегодня сейчас ребята с моего друга за камерой мы сегодня решили поднять на 10 этаж моего дома, а затем мы поднимемся на 10 этаж Иолова подъезда. Но как там ходят люди, Иолова страшно, не знаю, как они будут убираться. Реально страшно. Как это придется сделать. Сердце стучит. Это если тут кто-то будет слабиться. А мы идем к 10-му этажу, на улице еще Да, там вообще ужас. Нету сигнализации. Увидимся на улице. Вот, ребята, мы уже спускаемся. На самом деле очень страшно. Мы что там слышали. В общем, ребята, встретимся на улице. Я чуть не отулась. Встретимся в моем подъезде, когда мы с вами будем подниматься.